Здравствуйте. Стихотворение для детей на Киларском пруду. Очень много впечатлений нам несет Киларский пруд, потому что развлечений для детишек много тут. Есть качели и качалки, целый берег из песка, мяч с веревкой и на палке, да и горка высока. Памятник Пету с Фифони, сзади зайчики сидят, развивать разносторонний путь способен здесь тебе. И кругом катамараны, и полным-полно воды, есть еще в каких-то странах столь огромные пруды. А в прибрежном ресторане машинёшки для ребят, без особенных стараний мальчики на них кружат. И гоняют по асфальту без опаски и труда, только рвутся так сандальки, обувь портит та езда. А вдали святой источник, лебеди, да как в кино, ненавязчивый и точный, информации полно. Купола в закатном свете, рядом Лаврские врата, каждый ясный летний вечер, здесь такая красота. Почему я пруд Киларский не могу никак забыть? Может, я, как в виде сказки, родину учусь любить. Спасибо.